как же не хочется вставать, ё-моё. Ладно. Ой, ё-моё, что делать? Надо же новое видео снимать про 700 подписчиков. Так, все, надо выходить. Не понял. Так. Что за... Угощение, Таня! Что здесь происходит? Happy birthday to you! Happy birthday! И пел каждый. Я ничего. Китаец не Все, стопендра, что здесь, блин, происходит? Руслан, что здесь происходит? 700, поздравляю, всем гав. All done and Руслан. Спанчи Боб чикен, обычный чикен. Так, вы мне тут все отвечайте, это что такое? Мы тебя поздравляем, рождения 700 подписчиков. Каким днем рождения? Может, просто 700 подписчиков? У меня сегодня вообще нет день рождения. Есть, вот, посмотри. Вон торт. Ничего. Да, подождите. Я как понимаю, это вы Олег и Маринка, да? Участники сериала Бабы Лены. Да, это мы. Ну да. Ах ты шалкаш старый. Бабушка. Подождите, Руслан, тихо. Руслан, тихо, что у тебя за скин новый? Какой-то говно, если честно, не скин. Иди, свинью свою выведи из дома сейчас. Насрет нам тут где-нибудь. Китаец Нихал, ты тоже актер Бабы Лены. Да вы все тут актеры Бабы Лены. Нихаец Михаил. Продавщица тетя Зина? Да, я тоже здесь. А чё? Вот гудок принесла с заправки. Ладно. Да, уберите эту свинью отсюда! Я сам ее уведу, кстати, с юбилеем вас. Иди сюда, свинюшка. Да господи, что вы со свиньей делаете? Дайте я сам уведу. Ё-моё, дайте пройти мне. Господи. Так, слушай ты, друг Лёша, ты что здесь делаешь? Ну я тоже пришел поздравить вас. Господи, что здесь происходит? Руслан, это что за ядерка упала под... Она на вентиляторе была, я ее сам туда повесил. Зачем? Просто. Ну, господи, что здесь происходит, блин, ё-моё! Опять какая-то фигня, Что это? Всем гав, с вами я, Старый Дан и Руслан. Привет, всем гав, с вами я, Пигду. И сегодня, короче, на моем канале Что? Камень. Это что за врач Айбол, я не понял. Внучок? А, ну ладно, внучок так внучок. Да хватит, Руслан, ты превратись уже в кого-нибудь, наконец, что это за ангел, блин? Внучка превратись. Да что это такое, блин? Ё-моё, вы тут все столпились. Короче, ребята, у меня на канале наконец-то... Господи, день 19к, господи. Я буду школьником. Недавно я же... Подождите. А какого... Да ё-моё, иди отсюда, Лёша. Да хватит ныть, иди отсюда. Да это офигел моего друга. Да подожди, ты что, в армию забирают? Нет. Ё-моё, ну что вы это? Так, все, подождите, идите все отсюда, на улице разберемся, что здесь происходит. Ты Так, алкаш. да господи, Руслан, какой алкаш у тебя там, ё-моё. Иди отсюда, ё-моё. Так, вы все. В общем-то, у меня... Все, дайте мне уже сказать наконец-то. В общем-то, у меня на канале, ребята, юбилей. Подожди, Руслан, я же говорю с подписчиками. У меня на канале произошел очередной 7-й уже юбилей. Ну, или можно сказать 8-й, потому что еще же 50 подписчиков было. Ну, и 10, как бы. Ну, короче, 9-й юбилей. Ну, ладно, давайте все-таки это будет 7-м или 8-м. 7-м. Это у нас 7-й юбилей на канале Старый Дан. 700 подписчиков. Для кого-то это будет мало, но для меня это огромные цифры. Это для меня очень много значит. Сегодня у нас будет
как давно я этого уже не делал. Последний раз такое видео было, когда у меня было день рождения, да, китаец Нихао. Да, китаец Нихао помнит. Так тебя же тогда не было, по-моему. Ты же появился только в серии, Да. была 4-й серии. Да нет. Кстати, что у тебя написано на спине? А вот Да. это уже никому нельзя знать. Да нет. Господи, ты сейчас наперди, тут иди отсюда, Да. ё, что у тебя? Салюты! Какие-то бракованные салюты, сожги их лучше. Так, в общем-то, очень давно такого не было. Да, стой, хватит, дай мне сказать уже. В общем-то, очень давно такого не было, и наконец-то это часовое видео на канале Старый Дан. Сегодня мы будем играть в 6 игр, а первый у нас это Chicken Gun. В общем-то, давайте начинать. Да я пошел уже Здесь собрались все актеры сериала Баба Лена. Вот Олег, блин, алкаш. Я так и знал, что не надо тебя на роль брать. Маринка, иди тоже. Все, мы пошли, да, Маринка Петросянова. Полицейский товарищ, Машка, Николай, спасибо, Даня. кстати, за тортик. Даня, Да не за что. Даня. Чё, Руслан? Баба Лена же. Ну и тетя Зина. Да. Даня, Чё? баба... А ты знал, что баба Лена убила маму Маши? Ну, это у нас... Сегодня мы не Бабу Лену снимаем, поэтому это все потом. И если не смотрели Бабу Лену, обязательно посмотрите лучший сериал, который когда-либо Там был уже- на моем канале, а у меня их мало. Чё? Знаете, что там уже вышло? Чё? Сборник. Да, вышел недавно. Короче, всего уже вышло 7 видео, связанных с Бабой Леной. шесть Это остались. 6 серий и сборник Бабы Лены. Так. Все, я здесь все разложил. В общем-то, в первой нашей игре, которую мы сегодня будем играть, это... Чикинга. У нас ядерка в подвале. Сан, ты где? Я в своей комнате. Ща. Короче, давайте начинать. Если вы не знаете, почему на карте Биг Хаус, ну, вы и так не... Даня. Дань. Даня. Дань, Чё? что теперь будем здесь жить? Да, в общем-то, сегодня Chicken Gun у нас посвящен тому, что мы будем строить особняк. Что, будем кушать? Не перебивай меня. Сегодня не перебивай меня, понял больше? А вот еще раз убью, на тебя, блин. Продолжать. В общем-то, мы будем строить особняк. И я уже все распланировал. Давайте, мы сегодня, конечно же, не будем ничего строить. Выкидываем это все нафиг, ё-моё. Желание. Мое желание, самое главное, это, конечно же... Подожди. Чё? Бедный доставщик. Иди к остальным. Ё-моё, бедный. Да что? О! Все, у него глаз горит. У него глаз горит. У него глаз горит. У кого? У доставщика. Покажи. Доставщик на крышу забрался, он Человек-паук. Доставщик. У нас крыша нафиг горит вся. Даня, Идемте. Давайте. свои желания. Я уже говорил, 1000 подписчиков, конечно же. 100 тысяч? 1000! Я не ясно сказал тебе. Что, кушай. Потом покушаю. Это вообще, это осуждаем, ё-моё. Олег, блин, достал уже. Постоянно свои спиртные напитки приносит. Это что, еще что, шавуха? А вот шавуху я уже съем. Потому что шавуха это легенда. Сейчас дам. А лучше гигантская шавуха. Держи 100 шаух. Держи 100 шаух.
Держи 100 шагов. Подожди, не нужно мне 100 шагов. Все, вон она гигантская. Иди жри ее. А я пока что тут все подписчикам расскажу. В общем-то, в следующей серии Бабы Лены нам нужна локация особняк, и поэтому в этом видео мы будем ее, точнее, в следующем видео я буду ее строить. Да, все, хватит уже. Давайте, сегодня мы на этом видео не будем строить, но я вам хочу показать, какие комнаты вообще я хочу здесь построить. Первое, это, конечно же... Ну, все, ну хватит уже перебивать! Это такая веранда. Ну да, это веранда типа. Холл. Гостиная, это кухня и столовая. Санузел. Это гардероб! Это коридор, кинотеатр, спортзал, детская комната, коридор, там коридор, первая спальня, вот же, ну, балкон по-нашему, санузел номер 2, это офис, кладовка, библиотека, да, уже вот Женю. Это спальня Руслана, он уже начинает обустраиваться, это санузел номер 3, спальня Ради. Стой на месте. В глаза мне посмотри. Ты что сделал? Нафиг мне этот огромный хот-дог? Это у нас чердак, подвал, ну баня, ну вы уже сами все поняли. Бункер, ребята. Главное не заходить в тюрьму. Почему? Ты что, не помнишь, что будет зайти в тюрьму? Как ты придешь? Картун Кэт, да? Картун Кэт придет. Картун Кэт, да? Так, я же не заспавнил Картун Кэта. Фу, все нормально. Ну, в принципе, вы, наверное, офигеете. Ну, вот, кстати, крыша, ну, это все. Да. Вот, получилась часть Чикенгана, у меня вот такая вот. Погнали к следующей игре. Dark Corridor. И тут куча... Куча новых обновлений. В последнее время выходит. Вообще скоро новая игра у них выйдет. Я трейлер смотрел. Riddle TV. Потом есть что. И у нас добавились скины на полицейского и куча новых паркуров. Я первый толком не прошел, мы его как раз сейчас будем проходить. В общем-то, смотрите, у нас куча скинов на полицейских, а на полицейского раньше никогда не было новых скинов. Майами темнокожий, тюремщик темнокожий. Да. Так, охранник темнокожий, охранник обычный, шериф темнокожий и полицейский стандартный. Вот так вот у нас. Ну и скины на сосед ниндзя был. Ну хотя бы он был. Скины соседа у нас все как обычно, никаких скинов не добавить, кроме новых хэллоуинских. Ну и в общем-то все. Скинов на дом у нас тоже больше не добавилось. Все как было. Чё? Скоро новая игра Dark Corridor выйдет. Угу. В декабре, это зимой, если что. 12-12. Так, а теперь продолжим дальше. Подождите, я забыл, что я в Dark Corridor только что хотел сделать. Пойти про паркур. Паркур, да. Играть, город, конечно же, погнали. Интернет забыл выключить. Я забыл, интернет нужен, чтобы проходить паркур. Я гений, блин. А чё так лагает, ё-моё, всё отлагало? Подожди, да ё-моё. Зачем мне эта сцена, когда уже они добавят вот эти скипы? Не нужна мне ваша мэрия, не хочу сейчас проходить игру, ё-моё. Бесят с этими скипами, не могут скипы сделать. А остальное, когда вообще уже хэллоуинское обновление берут уже, ё-моё? А половина ноября уже прошла, ну почти прошла. Уже началась половина ноября. А у нас тут все еще Хэллоуин, блин, капец. Уже надо зимнюю делать, потому что у нас вообще снег выпал. Так, здорово, Эмили. Я собираюсь тебя это рекламу. Ну давай, смотрим. Пофиг. Так, ну новый скин паркура. У нас сосед, кстати, вышел там. Какой? Какой-то пиксельный стиль. Здорово, сосед. А он меня не трогает. Все, погнали. Надеюсь, я смогу пройти этот паркур. Отлично, пока что идет. А дальше куда? Скорее всего, вон туда, да? В смысле? Так это невозможно уже. О, кстати, можно вот так считерить. Ну, это не читерство, ё-моё. А как дальше? Подожди. Так,
А, походу сразу туда надо. Ща, извиняюсь просто. Я что-то подумал что нельзя сразу вот так вот. Так. У нас... пока что все хорошо. В прошлый раз у меня вообще не получилось паркур пройти, а в этот раз у нас... туда. Что-то уже идет. Так, ну здесь, в принципе, надо аккуратней быть. Да, ё-моё, тихо. Мог так запороться жестко. Это булыжник у нас. Дальше. Вон туда вот. Фуф. Хорошо, идем, я вам скажу. Ой, ё-моё, чуть не упал только что. Фуф, так. Нет, блин, я упал. Нет, все заново опять. Идемте. Подождите. Жестокий паркур, блин. Смотрите. Что это такое? Да, ну, 4. Вот все, я один раз упал, и все у меня. Все опять началось. Вот смотрите, вот у меня опять все началось, блин. Вот смотрите, блин. Вам ПВЗшник, я тоже ПВЗшник, ПВЗ легенда. Так, окей. Знаете, сколько у меня друзей? Сколько? Я не сейчас скажу. Аслан, Он про садик, если что, ребята. Димур, Тимур, а не Димур. Ё-моё, вы что, издеваетесь? Я так вообще Даня. никогда не пройду. Капец, блин. Даня и... Ну все, я уже проиграл, в принципе. Как, кто? Инага подруга. Линара или Инара? Инага. Инара? Да ё-моё, вы, меня бесит этот паркур уже! Инага. Черт побери, этот паркур! Инара. Достал уже! Инага. Инара! Инага. Да ё-моё, дурацкий паркур, блин! Инага. Ё, что это такое, ребята? Инага. Да, все хорошо, Инара. Руслан. Все хорошо. 19, 18. Только, ребят, не пишите в комментариях ошибку, Руслан, Инара, пожалуйста. Так. Оп. Оп. Ну все, я уже, в принципе, проиграл. Смотрите, ё-моё. За 75 дней у меня нет 75, капец, блин. Эх, так. Что у нас за младенец? Кстати, хотите, чтобы я поиграл в младенца в желтом? Да, Клина, следующий у нас будет метелька. Так. А потом Аскарин. Что? Это что за паркур? Это паркур из мебели? Очень странно, конечно, вид паркура. У нас еще один получается. Дай, посмотри туда. Что-то ничего нет. Там же записка какая-то. Ну, вдохновили один раз. Есть же вот это... Нет! Да ё-моё! Подожди! Есть же миссия с этим. С Питером, саженцем его. Да. И вот это вот. Мебель. Из вот этой вот. А здесь вообще как? Ну здесь, в Это принципе, его нормально. мебель? Да. Тут вообще сосед, кстати. Так. На стол! Ай, ну блин, нет! Ну как? Он меня поймал! Ты заколебал меня уже! Тупорылый сосед! Ё-моё! Это просто капец просто! Еще сейчас рекламу покажут. Давайте, показывайте рекламу. Я же знаю, есть Майнкрафт. Лучше мебель. Или вообще этот Хэллоуин. Чё? Ща, кстати. Руслан, что ты несешь, блин? Так, давайте, у нас майнкрафтовский паркур. Пока что хорошо идем. Вот сейчас сейчас запороемся, я же знаю, это же это накаркаю, короче. Руслан, блин, какой пузика? Так, здесь походу прям надо на крышу, с крыши только вот это делать. Вот здесь вот я уже запорол. Я опять запоролся, ё-моё! Все, это, кстати, последний паркур, я больше не могу, у меня уже нервные клетки закончатся. Потом метель, потом после метели 5 ночей с Тимуром, потом айскрим, а потом Майнкрафт, понял? Да.
будем, так сказать, праздновать мои 700 подписчиков. Вот объяснить, вот что это такое, вот как, ё-моё. Еще раз спасибо вам огромное, я потому что гигантский пост сделал, ну не гигантский, но вообще, господи. Гигачадный пост. Санти, откуда ты это? Где вот это такое? Гигачадный пост сообщества. Все, короче, давайте продолжаем, хватит уже. Ты чё здесь? What? Возрождение? Чего? Какое нафиг возрождение? Не, все, ребята, выходим нафиг. И цель у нас будет короткая, знаете почему? Потому что мы будем спидранить первую главу. И так как это спидран, тут все должно быть очень быстро. Короче, погнали. Тут без таймера, потому что полноценное видео с таймером, настоящий спидран, то есть выйдет уже. Будем быстро проходить, ё-моё. Быстро. Здесь нет. Здесь сейчас кирки. Господи, что за новый спам предметов? Где молоток? Срочно нужен молоток, ё-моё. Зачем надо быстро? Потому что это спидран, это означает, что быстро надо пройти. Не понял, где молоток? Уже первая проблема, я не понимаю, где молоток. Я не понимаю, где молоток. Где молоток? Да. Это чертов молоток. Чё? Новое добавили. Ага. Где молоток? Ой-ой-ой-ой-ой. Я не понимаю, где молоток. Здесь, не здесь. Ключ. А хотя, давайте попробуем кое-каким багом воспользоваться. Только не говорите, всем туда не течет. Ладно, пофиг, не буду никаким багом. Ё-мо, где молоток? Чёрт побери, как можно было так спрятать молоток, что я его найти не могу, ё-моё! Где этот молоток, алё, блин? Я не знаю больше места, где этот молоток может лежать, я вам реально говорю. Говновоз. Какой, блин, говновоз, Руслан? Не, это уже точно спидран, я не понимаю, где молоток. Так, продолжаем, ё-моё, я не понимаю, где нафиг молоток? Как-то, блядь. Вот, не, заново, это заново надо, это все уже, это конец, значит. Коробка за решеткой. Полка. Это уже 3 спавна. То есть уже есть 3 спавна молотка. Все буду знать, буду это. Теперь не будет такого. Погнали. По-моему, кстати, должны что-то дать за быстрое прохождение первой главы. По-моему, какую-то маску. Быстрей! Подожди, Руслан, нет времени. Здесь, не здесь. Не здесь. Значит, вот здесь. Еще 4-й спавн есть! Вы что, серьезно? А где нафиг этот 4-й спавн вообще? Ё-моё! Где теперь 4-й? Бека. Какая бека? Руслан, блин! Прикиньте, 4-й раз я тоже не могу найти. Точнее, 4-й спавн. Алло, где молоток, блин? Не понимаю, где молоток. Руслан, Так, продолжаем, давайте. Изолента сразу вот так вот заклеиваем. И погнали. Так. Главное, чтобы он не заметил. Хотя нет, давайте хотя, давай, ладно, пофиг, продолжаем. 4 спавна молотка. Я не знаю, как запомнить всех. Полка, ящик, пожарный ящик и за кроватью. Где он вообще? А, вот он. Ай. Давай быстрее уходи, ё-моё.
Оп. Теперь север, запад, восток, юг. Север здесь, запад здесь, восток, юг. 8, 1, 8, 1, 6, 5. 8, 1, 6, 5. Давайте. Каятка. Гвоздодёг. Часть кирки А. Что здесь? Най! Давай. Гаечный ключ. Чувак, давайте. Там. Нельзя уже. Все, идемте. Это у нас, конечно, не самое быстрое прохождение. Это вообще, в принципе, даже не спидран уже. Сколько? 3 минуты. Не, это точно не спидран уже. Все медленно из-за этого молотка гребаного. Сам гребаный мат. Просто плохое слово, но это не мат. Так. Ну быстрее давай, что-то здесь не так, ё-моё, уже бесит это. Ну что ты заколебывал уже? Давай, выходи нафиг. Так. Окей. Дверь открыть. Мне сегодня 700 подписчиков, а ты мне плохое настроение делаешь. Здесь у нас что? А здесь... А где? Тут чел должен лежать. А где чел? Какой чел? Тут чел должен лежать. Так. Здесь у нас ничего нету. Значит, где? Значит, на потолке. Точно, Карл. Потолок, блин. Где? Что, где? Подожди. Ты что, ничего не было? Вы что, серьезно, блин? Ё-моё, я забыл просто все нафиг. Так. Вот у нас отвертка, блин. Ладно, пофиг, просто у нас будет вспоминательное прохождение метель перед спидраном. Сколько видит спидран по метель. Глава 1. Так. Значит, ё-моё, я реально про ящик забыл. Я продумаю тактику этого спидрана. Давай, уходи уже быстрее. Идемте откручивать. Ты унитаз, открой ты дверь! Ё-моё, куда ты идешь, тупой? Окей. Откручиваем унитаз. Вот я откручиваю, нажимаю на него. Где? Что тут? Возьми этот болторез, ё-моё. Болторезом перерезаем цепочку. Перекрываем кран. Берем рычаг. Точно. Где у нас эта точка лежит? Тут дверь закрыть. Здесь где-то? Я хз, где она лежит. Я хз. Там нет. Я хз. Да подожди ты. Я хз. Где? А где заточка, блин? Нет, тут вообще все расположения предметов надо знать. Без него то есть вообще спидран не сделаешь. Вот здесь вот что ли? Я не понимаю, где заточка, реально. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не могу пройти просто. Я все нафиг забыл.
из этой второй части. Я вам реально говорю, я не помню, где заточка. Это не заточка, как это называется, я не понимаю. Это называется... Да я не знаю, как это называется, ё-моё. Не, все, короче, выходим из метели, я не понимаю, где лежит. Запиралка для двери, я не понимаю, как это называется. Все, закрой этот ящик. Этот, маньяк, лови меня еще. Еще такой спидран. Это не спидран, это просто уже фигня какая-то. Вот смотрите, что я сейчас сделаю. 25. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Ага, блин, чем запереть нафиг? Нечем запирать. Ё-моё, ё-моё! Вот дверной засов где был. Так. Окей, все-таки пройдем. На секретку надо пройти. Кирочка, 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 Кирочка. Ломаем нафиг, берем пилку по металлу. Ага, где ты что возьми, не скажу нафиг. Здесь нам не надо. Я не помню, где нам надо. Кажется, вот здесь. Да, вот здесь вот. Поднимаемся. Ты чё, открывай, блин. Так, поднялись. А здесь открыто? Пика, пика, пика. Все, короче, давайте на этом закончим. Давай. Открываем нафиг дверь. И идем отсюда, сбегаем. Чё? А я на... По полям. А у нас папички не слышал, какой насквозь мясо? Смотрите, этот пердун здесь стоит. Что-то мне... 5 ночей с Тимохой 2. Давайте приступать, продолжить ночь 2. Мы в прошлом видео так и не прошли, она мне показалась сложной. Кто? Ладно. Так, колем дрова, это первое, что надо сделать, самое важное. Без них мы не сможем кормить Тимоху пирожками, а это все смерть. Почему? Потому что без пирожков он сдохнет. И когда у него закончится голод, он сразу на нас нападет. Ай, все, давайте засовываем в печку. Берем этого пирожка. Пекем пирожки. Пока они пекутся, я пойду пить, ребята, пить воды. Водичка моя. Так. Смотри, если что, там это, нажми там это, чтобы не А что? Осталось 3 пирожка. бегут. Все, это пердун уже поставил пирожки. Так, все, идемте в подвал. Ё-моё, он здесь! Пофиг на подвал, сначала идемте на камеры. Пердун. Вон здесь вот. Смазываем петли. Даня. Подожди, где он? Какие подписки, Руслан? Где он? Какие подписки, Руслан? Не знаю. Набираем воду и берем огурчик. Так. Кактусы. Вы нос, мус. Так. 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 Он меня поймал. Так. Ё-моё, он меня просто сразу поймал нафиг. Это не как во ФНАФ, это этот. Конечно же, это хуже ФНАФ, это никак не сравнится со ФНАФом. Во ФНАФе и персонажей даже больше. Но это тоже круто.
Но здесь, правда, пока ты наколешь дрова, испекешь пирожки, возьмешь огурчик, наберешь воду, отвлекешь Геннадия, посмотришь по камерам, все, ты уже сдохнешь. Точнее, будешь мертв. Так, ребята, мы лепим пирожки. Чё? Ребята, мне сейчас папа позвонил, Даня отвлекся. Да, мы сейчас в магазин пойдем, поэтому мне надо еще 2 минуты и поставить на паузу, потом продолжить снимать, когда мы домой придем. Пекем пирожки, смотрим на камеру, остановить его. Что-то секнуто надо. Угу. Я посмотрел, ничего нет. Я не знаю, где он, и из-за этого надо срочно взять пирожки. Прям очень срочно. Быстрей! Куда не надо ничего лепить? Ты чё, блин, ё-моё! В подвал нафиг. Вода, огурчик, все дела. Ты такая гениальная. Господи, Гусон, что за кринжатина? Так, все. Сейчас нужно быть очень опасным, а вот мы сейчас опять нафиг проиграем. Он здесь! Башка пирожок в прямом смысле этого слова, ё-моё. Иди нафиг отсюда. Все, смотрим на камеры. У нас 2 часа ночи. Где он? Где он? Отравить нафиг. А сами смазываем перед. У нас все отлично. Еще сейчас покормим, он еще надольше в туалете задержится. Кормить. Сколько минут? Поить. Все нафиг. Смотрите, как туалет. Ё-моё, туалет Шрека, блин. Набираем воду. Берем еще один огурчик. Так, ребят, давайте слепим 5 пирожков, а потом будем колоть дрова, и надо уже срочно заканчивать эту тимоху, ё-моё. Чё? А ты знаешь, когда этот Ленка придет? Я не знаю. Все уже, стоп, быстро. Да чё же? Огурчик. Колоть. Давай, нам 8 дров. Ладно, 12 дров хватит. Пикоскомный. Да, прячься под... Подвал, да. Подожди, надо посмотреть же, где он. Он на твоей камере. Подожди. Ты куда он убежал? Ты чё сюда убежал? Иди. Все уже логот обычный. Угу. Кормим его нафиг. А у нас не будут убивать теперь? Так, мы уже, в принципе, давайте еще чуть-чуть напечем. У нас 4 часа ночи, так мы сейчас пройдем. У нас лифт большой, грузовой сломался, а второй медленный. Поэтому сейчас мы успеем еще, пока папа наш не пришел. Поэтому сейчас мы закончим Тимоху, потом мы... ой. Потом этот... я не знаю. Все. Взять. Геннадий нас поймал. Опять мы не смогли эту вторую ночь пройти. Да! Где не пускать, Даня, гости? Буду убираться из этой херней под землётой. Так, выбегаемся. Руслан, ты только... Ладно, пошел! Никогда не буду. Я, наверное, пошел, да, Руслан? Только не бей. Ё-моё, пора бежать нафиг! Чёрт побери! Куда? Буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Буль-буль. Зевс, давай! На тебе! На тебе! На тебе! Я тебя убил! На! Кстати, водитель.
Ну ладно, прощу тебя, буду к тебе приезжать. Прощу тебя, давай мириться. Короче, иди за моими огородами ухаживай. Ты куда пойдешь? Я пойду белки Костяну. Иди ухаживай. Ё-моё, ребята. И это, ты меня не поздравишь 700 подписчиками. Поздравляйте с 100 подписчиков. Все, спасибо, этот. И подписчикам спасибо скажем. Спасибо, подписчики. Все, спасибо вам, ребята. Я вас люблю. Так, ну а мы переходим к вам, значит. Не только у меня 700 подписчиков и праздник, у вас тоже. Так, Костян? На. Саня, ну ладно, все. Вот, на. Сейчас. Ну что, ты больше не хочешь? Milky Way, на лосось. Еще на. Ах ты ж прожорливый. Чё у тебя там? Там уже немножко травы выросло. Ой, все, классно. Короче, вы молодцы тоже, я вас люблю. Все, поки-поки, как-то. Все, короче. Так, у нас на улице дождь, хотя это тут такой Господи, торжественный день, ребята, да уж. У нас сегодня Майнкрафт, это заключительная игра в этом ролике. И как я недавно же пост сделал, что какие-то странные люди у меня в ролике стали появляться, точнее, один человек. Какой-то чел в синей кофте, вроде в капюшоне и еще о чем-то. В общем, не нравится мне что-то это. Буду смотреть. Руслан, ты там немного, сейчас домой заходи. Я за Руслана переживаю. И вообще, если честно, мне кажется, что Руслан с этим как-то связан. Вот не знаю, почему так кажется. Пока Руслан не слышит. Иди нахер, Крипер. Мне сейчас не до этого. В общем, переживаю я за Руслана. Ой, ё-моё, два Крипера целых, идите вы нафиг! Ё-моё, захватись! Еще и зомби. Эх, ё-моё. Надо теперь смотреть, кстати, в оба. После вот этого всего. Руслан. Ё-моё, ребята, я сдох. Короче, надо осмотреть дом сначала. Я пока что мирный режим поставил на ночь, чтобы походить, посмотреть. Руслан, скоро возвращайся, я тебе скажу, когда возвращаться, хорошо? Укройся там где-то под деревьями. Давайте осмотрим дом. Точнее, окраинности дома. Все, хорошо, молодец. Вроде бы никого. Вроде бы. Давайте заберемся опять на этот холм. Надеюсь, даже никого. Этот человек может наблюдать за мной всегда. Я пока там пряник поем. Вроде бы никого. А пока там пряник поем. Короче, давайте еще деревню осмотрим на всякий случай. Сейчас, Руслан, ты там этот пряник свой доешь и иди уже домой, хорошо? Вроде бы никого. Вроде бы. Жители спят. Ладно, короче. Руслан, возвращайся домой. Так, ну что, Руслан там возвращается. Где Руслан? Ладно. Я тебя буду ждать дома, хорошо? Вот это 700 подписчиков, конечно. Что-то стрёмно. Вон, Руслан идет. Иди, Руслан, давай. Руслан в реальной жизни тоже пряник, кстати, ест. Скажите ему приятного аппетита в комментариях. Так, заходи давай. Руслан, хотела бы с тобой обсудить. Ты не замечал? Да, ты что делаешь, Руслан, блин? Важный разговор. Садись на кровать. В общем, ты не замечал, что... Да повернись на меня. На меня, говорю, повернись, блин. Ладно, вообще на кровать не стой, здесь стой. Ты не замечал такого странного человека? Он такой в синей кофте, там,
капюшоне, у него глаза такие. Темнокожий. А я его знаю, его имя Майка Мэн. Да как это комикс? Какой Майка Мэн, блин? Короче, как я понял, ты ничего не знаешь. Все, иди на кровать ложись. Хотя нет, ты сегодня ложись там вместе с Милки Вейном, а я на кровать. Хотя нет, иди у жителя спи. Иди у жителей спи. Давай быстрей. Аккуратней, не гуляй на улице, иди. Так, все, Руслан там куда-то ушел. Милки Вей, Костян, ложитесь спать. Двери. Хотя двери в Майнкрафт нельзя запирать. В общем-то, на всякий случай. Иначе вам перед сном еды вам дам. На. О, молодец, Милки Вей. Или Милки Вейш, я не знаю. Уже с одного раза кормишься. Это кто такой? Это что? Милки Вей, Костян, будьте дома! Не понял! Это что-то такое? Тихо. Никого нет. Что? Ё-моё, показалось, что ли? Вроде бы в деревне никого нету. На огородах, в церкви тоже. Да причудилось, наверное. В общем-то, ребята, у нас сегодня вот такой вот был ролик на 700 подписчиков. Конец неоднозначный, потому что какая-то фигня. За странный человек, что совсем уже обнаглел.